Всем привет, друзья! Сегодня у нас локация под названием... Ну-ка, посмотрите. Лучше бы он был заряжен солью, а то нарвешься. Названием Freeside Fashion. Это новая локация. Если что, если кому-то интересно. Тут продают одежду. Локация на стрипе. Ну, торгует вот этот мутант под названием Юрий. Welcome to Freeside Fashion. We offer the finest selection of garments in all of New Vegas. Have you found anything that calls to you? Так, зачем тебе стиральный порошок, кстати? Давайте что-нибудь купим. Берет, например. Стиральный порошок возьмем. Может, это и не нужно, да? Но просто так сделать вид хотя бы. Бандану. Вот это возьмем. Да тут вообще куча просто, я не знаю. Изысканная шляпа игрока. Кепка карабинника. Тройский костюм. Мотоцикленные очки. Так, что это что такое? Наряд какой-то тоже. Это полицейский. Розовая пижама. Потертый костюм. Рогантовая шляпа. Солидная шляпа. Сейчас что-нибудь примерим. Мы не просто так это все берем. Старая, стильная, торжественная. Вот тут что, ну вот цилиндр. Но это брать не будем. И, наверное, вот это еще возьмем. Так, значит, что? Оружие ты продаешь, нет, или только одежду? Уже нет, наверное, только одежду. Пока. Теперь недоступно. Давайте что-нибудь наденем на нее. Лишь бы с ножом не полезть в перестрелку. Как приятно. Ну-ка посмотрим, что у тебя есть. Мне бы немного поторгуем. Так. Что тебе? Не знаю даже. Давай, возьми. Возьми шляпу какую-нибудь. Кепку. Или шляпу. Тут полицейские очки. Что кстати. ты в рюкзак кладешь? Кирпичи? Ой, кирпичи, говорит. Элегантная шляпа игрока. Шток, цилиндр. Это старая. Это что еще? Там кепка еще была, кстати, слушай. Кепка. Двойная. Двойная нет, не то. Давай вот это вот. Слишком много груза, не могу идти. Я понял. Груз. Это же надо что-то выкинуть. Ну, кстати, зачем столько много оружия, я не знаю, тут тоже вопрос. Там полицейский дробовик и еще какое-то было. Я себе
тоже ничего не хочу. Просто затарить. Бастер чужих. Нож. Это выкинем. А куда? Подожди, это зарядное ружье. Где оно? Вот оно. Скучное. Ну да, есть оружие покруче, кстати. Так. Тут у нас... Очень много снаряжения. Что-то надо потом домой положить. Вот. На этом у меня все. Всем пока. Не забывайте подписываться, оценивать, комментировать. Ладно, по желанию все. Всем пока.